Вот отвечать, допустим, ну сейчас это не, не так ярко выражено, но допустим, человек набил себе оскал тигра, да, или там пантера неважно что. Это значит, на, в арестан, да, по арестантским делам, это значит, что человек, вот если брать символы уголовные, человек настроен отрицательно по отношению к администрации, то есть... В советское время это называлось оскалил пасть на советскую власть, да, а, а, антисоветчик, а, против государства, против администрации. Если ты набил себе эту вещь, да, допустим, на груди, да, значит, ты соответственно этому себя позиционируешь. Я вот такой, я крутой, я вот здесь пришел, я вот так себя буду вести, я буду... Соблюдам на общак отстегивать, то есть на общую, в общую кассу, что я буду вести себя отрицательно по отношению к администрации. Я буду как бы к черным прибиваться, то есть к черным это к блатным, к отрицательно настроенным.